Почему вместо квартиры мы выбрали жизнь в загородном доме? Мы всю жизнь жили в городе, в постоянной спешке и суете, и жизнь проходила будто бы мимо. Был постоянный день сурка, и казалось, что так и должно быть, ведь молодость должна проходить именно в таком ритме. Но у нас всегда была мечта, что в далеком будущем мы будем жить за городом. В то время это было невозможно, так как мы работали в найме, и график у нас был 5/2. Добираться на работу было бы очень долго. Но 2 года назад я и муж полностью перешли на удаленку, и этот период совпал с покупкой квартиры. Тогда мы поняли, что сейчас самое лучшее время для воплощения нашей мечты, и решили вместо квартиры строить дом. Мы прошли очень сложный путь. Выбор участка, строительство дома, ремонт. Подробнее об этом можно посмотреть в моем актуальном «Стройка». В общем, то, что было невозможной мечтой, стало для нас прекрасной реальностью.